Чё? Он обчервал какой-то бегает. Алло. Да, Зай. Чё? Не опоздал, нормально. Ладненько, Зань, давай, то работаю я. Я тебя люблю, давай. Так, проблема, значит, в следующем. Не работает вентиляторы испарителя. Где ты? А вроде как и работают. Чё он мне мозги ебет, все нахуй работает, блядь. А что у него, блядь, не работает, нахуй? Все, блядь, работает. Может быть, этот конденсор только если, блядь. Да, нахуй, он заключился. А что у меня работает внутри? Все крутятся, блядь. Где, блядь, лестница, нахуй? А где лестница? Ну, синяя. Одна там. А, еще одна. Ох ты, я тут тоже посмотрел, нету. Так, может, туда. Це, каже, драбилазило, що по тебе от що вилазили, да? Че? Хохол висить на столбі, кричить, подай драбилазило, подай драбилазило. Що? Подай драбилазило. Як наїбнувся, тут місяць, як показують. Оце драбилазило, щоб у тебе, сука, очі повилазили.
совсем? На конденсоре не включается. Не один? А, они хули за параллельно. Это, Вовик, Еще давление нет. блять, давление по идее есть. С испарителя аж, ой, вон, с конденсора аж пар идет нахуй. Вон, видишь, хуярит. Это, а где мультиметр? Твой? М? Твой? Да любой похую. Да хуй знает, мой машины, твой. Я там посмотрю, но, наверное, в стеколке. А в стеколке нету, я был там. Нету, я смотрел. Подожди, а его вчера наверху не было? Где? Ну, блядь, с которой мы работали, мы моим работали. Да. Миха, а ты мультиметр не видел? Какой? Ну, вот А этот. у нас один он. Он у нас один, желтый. Не А тот, ты с каким бегал? это мой. А твой? Вон там в контейнере. В твоем? Да, в красном. А. Года. Подробная информация на mercedes-benz.ru и у официальных дилеров. Вовик, включишь его? Включишь, говорю. Я поставил его на минус 10. Просто кнопку включишь, выключишь там. Но я тебе буду говорить, когда выключать, потому что тут, блядь, давление растет. Как скажешь, я включу. А что это за красная хуйня? А, это и есть масса. А смысла нету, массы нет, он не включается. Это нормально, он, блядь, так и будет отгнивать постоянно. Тащить этот ямшник. Но я понять не могу, куда она шла. А, вот она. А, сейчас скажу. Мамку, наверное. Да, мамка нужна. Мамка, которая вставляет. Блядь, толстая нужна. Она опять хуйней обжата была, тонкой, блядь, она изгнила. Одна была же у тебя вчера. Толстой у меня не было. Семен, А, можно же сделать, знаешь как, даже тонкой обжать. Не обжимая облетку, обжать только это. ну давай попробуем, я хуй А знает. где мамка вчера? Наверху там лежат. И там же и кримпер нахуй. На будке. Да. Ой, будешь здесь захватишь, там вот бокорезы лежат на Ага. столе. Понял.
сплошная проблема с этими огнившими проводами, блядь. Ну, в принципе, какой клиент, такие, блядь, и поломки. Гнилой клиент, блядь, гнилые поломки. Бокорезы, Вовик. А? Слышь, что говорю? Можешь не ебаться, если хочешь, вообще. А, нахуй. Этот. Провод отгнил, блядь. Какой, говорю, клиент, такие, блядь, и поломки, нахуй. Я Матвею показал, почему вот такие не пойдут. Почему? Потому что они на планете провод. А, А шеф купит этот, вот эти, блестящие, они помощнее. Я говорю, попытайся обжать так, чтобы это, не цепляя оплетки, чтобы она не стала. я понял. Обжимкать, обматывать будешь или нет? Хули толку? Клиент гнилой, все гнить все равно будет. Сколько ты, говорит, говно золотом не поливай, это будет позолоченное говно. Это да. А ты старую выдернула? Не. У тебя заебатый. А мы можем по каталогу найти эту фишку, чтобы заказать в интернете? Твою? Ну, стандарт. Я Бля, не факт. там- Далеко не факт, что мы сможем найти ее. Ну вон Матвейку эту, блядь, заказывает фишки на 2 провода. А по сути та такая же, только на 3. А ну, включай. Заработала, блядь. На.
боковом.